Алексей, как укладывается то, что в подсознании есть светлые импульсы, животные желания, где между ними грани, как их отличить? Ну, если вы задаете вопрос, Александр, то вы уже их отличаете. Иначе бы вы не смогли задать такой вопрос, правильно? Вы их в вопросе уже различаете. А во-вторых, надо понимать, что у человека есть очень сильное биологическое начало, поэтому животные желания неизбежны. И не надо так уж себя наказывать за наличие этих желаний.